Дмитрий Станиславович, ну, во-первых, с прошедшим днем рождения, о всяческих футбольных и нефутбольных благ. Возможно, команда как-то поздравила, может, какое-то самое интересное поздравление, которых вы еще не слышали, может, от ребят. И э, что вы сказали футболистам, какой бы подарок, естественно, для вас был бы приятным? Ну, понятно, хорошее начало сезона, удачный старт с победы, наверное, это единственное, чего я желаю. А по поводу сюрпризов, у нас есть достаточно Креативные, я думаю, ребята, посмотрим, что, что они приготовили. Ну, мы вчера поздравляли так классно Ну, самое главное здоровье и удачная тренерской карьера, как бы у него все получается, думаю, и в дальнейшем так было. С металлистом, готовите подарок. Ну, конечно, хочется поздравить в первую очередь победы. Он так и сказал, что э, главный подарок это 15 число. Вчера уже всей командой мы поздравили, и вот. Ну, еще раз поздравляю и подарок постараемся сделать завтра. То пожелали головному тренеру днепр 1 Головний тренер днепр 1 під'їхав до нас на велосипеді. Ми йому навісили на руль подарунки, привітали, побажали здоров'я, успіхів в наступній грі. даже не знаете, как раньше было. Сейчас тоже это остается, тем более они ставят перед собой задачи выйти в лигу. Мы ставим, как бы мы, наверное, два фаворита в этой в нашей группе. Так что я думаю, эта игра будет очень принципиальная. Обычная игра, обычный соперник. Нам надо выиграть. Наверное, оно не носит такой острый характер, как носило какое-то недавнее время, но. У команды сейчас задачи. Задача одна – побеждать в каждой игре, выходить в первую лигу. Поэтому соперник принципиальный, любой, который будет приезжать к нам на Днепр-арену или на выезде, то есть у нас будет одна задача. Поэтому металлист – это команда в том числе, которую мы хотим обыграть и хорошо стартануть. Мне понравилось, как футболисты мріють, и они, я вижу, что они хотят. Перемогает металлист. ну как завтра все будет. Есть ли уже такое чувство, что команда сложилась? И вы готовы единым коллективом идти вперед? Ну, уже более менее сыгрываемся. Много людей новых как бы пришло. Ну, как бы мы раньше играли, но добавились люди. Так вроде бы чувствуется, что уже вот-вот нормально. Вроде бы хорошо идет. Приняли хорошо. Мне знакома эта инфраструктура, можно так сказать. Был когда-то здесь в этой команде. Вот. Ну, все хорошо, есть знакомые, есть друзья, кучу народу знаю, приняли тепло. Все отлично, работаем. Какую задачу перед собой поставил Юрий Бровченко в СК Дня Пародин? Ну, задачу на сезон нам объявили, задача выйти. Я лично для себя поставил задачу, как можно больше забить, как можно больше отдать, как можно больше забрать. Вот, и принести пользу команде. Как ты сам видишь свою игру, что тебе больше нравится? Ну, если смотреть там на мою статистику, грубо говоря, то я больше отдаю, чем забиваю. Поэтому... Ну, ни в коем случае я не говорю, что я не хочу забивать и не буду забивать. Есть, ну, у меня получается больше где-то отдавать, больше ассистировать. Как вам а, вот этот игрок на позиции и может быть еще кто-то, кто приятно удивил, но то, что вы вот, по первому знакомству не рассчитывали. У нас есть ряд опытных игроков, ряд молодых. Поэтому на опытных игроков мы очень рассчитываем и поним... и хотим, чтобы они показывали свой привычный уровень, который есть. Поэтому... Юру Бровченко мы не удивлены, а ну, просто как бы нашли подтверждение своему выбору. А что касается молодежи, если кого-то выделять, я бы выделил Сашу Беляева. Хорошая техника, хорошее понимание игры. Вот, я надеюсь, он будет прибавлять дальше и вырастет хороший футболист. А то же самое касается и Камиля и Тимофея Сухаря, которые вышли. Вот, но э, э, я знаю, они могут гораздо лучше, они это знают. Поэтому тоже на небольшая надежда. Нужно просто, чтобы ребята успокоились. Я думаю, первая игра была, ну, вызвала такую какую-то бурю эмоций у них. Поэтому они не проявили себя с наилучшей стороны. Но сезон длинный, у них очень много возможностей еще будет это сделать. Поэтому я надеюсь, все будет хорошо. Эта команда, она способна вот за этот короткий срок, на твой взгляд, да, по, первому, по первому знакомству, по первым тренировкам, играм, она способна все-таки за один год взлететь на ранг выше? Честно говоря, я приятно удивлен командой, то есть молодежью и вообще, ну, как выглядят сегодня ребята, то есть очень перспективные, очень интересные футболисты, скажу так. И мое личное мнение, что у нас есть все шансы, в принципе, и хороший коллектив, хорошие тренировки и вообще хорошая команда. Турнир совершенно новый для нас и для нашей команды, поэтому, наверное, первые какие-то 3-4-5 туров мы будем ознакомливаться с уровнем игры с командами. И говорить о том, кто может побороться за путевку, мне тяжело. Надеюсь, это будем мы. И... Посмотрим. вас доволі таки неплохо піддержали в першому матчі. Це вже, ну, іміється в нинішнє становище футболу і посещення в, mm. в цілому по Україні, да? Е-е, э, наскільки це було приємно несподіванстю для керівництва футбольного клубу і ждёте ли ви продовження цієї приємної історії в чемпіонаті і, ну, непосредственно в матчі з Металістом? Ну, несподіванки вони були приємні, було і неприємно, як у дітей. А ця несподіванка, вона була приємна, і ми сподіваємось, що люди Будуть ще більше ходити на наші матчі і підтримувати нашу команду. Ми були приятно удивлені, взагалі 2000, почти 2000 для гри команди, яка грає во второй лігі. Мені кажется, это ну, довольно неплохо. І в прошлом году на дне проходило приблизительно такое же количество. Поэтому мы будем стараться доставлять удовольствие атакующей игрой, агрессивной игрой, и радовать их победами. Поэтому, ребята, приходите на футбол, поддерживайте нас. Я хочу сказать за прошлую игру, спасибо болельщикам, что пришло. Очень хорошая поддержка была, приятно играть. И на эту, конечно, хочется призвать болельщиков, потому что их поддержка очень важна. И с ними будет нам легче победить. Очень приятно было видеть на стадионе столько любителей футбола, как бы футбол для зрителя. Ну и, конечно же, наша команда и лично я приглашаем всех любителей футбола Днепропетровска поддержать нас в этой непростой, можно сказать, дуэли. Приходите, будет интересно.